Меня зовут Попова Зоя Григорьевна. Давайте я вам еще спою. Давайте. Помню, я еще молодушкой была, наша армия в поход куда-то шла. Вечерила я, стояла у ворот, а по улице все конница идет. А вдруг подъехал ко мне барин молодой, попросил напой красавица водой. И напившись он мне долго руку жал, наклонился и меня поцеловал. Долго я тогда смотрела ему вслед, помутился предо мною белый свет. Всю-то ноченьку мне спать было не умочь, раз красавец барин снился мне всю ночь. Раз красавец барин снился мне всю ночь. И когда давно я вдовушкой была, пятерых дочек замуж отдала, к нам приехал на квартиру генерал, весь израненный так жалобно стонал. Весь израненный так жалобно стонал. Посмотрела, встрепенулась душой, это все же тот же барин молодой. Та же удаль, тот же блеск в его глазах, только много седины в его кудрях. И опять я всю ту ночку не спала, и опять душой молодешенька была. Всю ту ноченьку мне спать было не умочь, раз красавец барин снился мне всю ночь. Раз красавец барин снился мне всю ночь. Спасибо большое. Спасибо большое.